Дай попробуем, что за макадамия. Это одновременно похоже на фундук и на грецкий орех. Не могу сказать. Да, очень легко. Штучку пропихиваешь и подготовишь. Но он, видимо, не все так вот. Может, что-нибудь треснуть сверху? Это лучше. Это чтобы толще, чем прорезь. Ну, подай мне. Дохлый номер. Нет, это, наверное, кальмары. Что? Кальмары. Кальмары? А мы чисто пожарили. Конечно, было какой огромный, сколько много кофе засыпается, чтобы получилось Острое. Давайте. Перестает прокатывать. Чем я предлагаю, наверное, доберу и да? Много вкусного. Это, конечно, долгий процесс. Да, разбирается наоборот, с обратно возьмет крышечку, на нее стаканчик, сверху тарелочка. Все стоит, на стол не проливается. Что-то эта штука с берем как-то очень острая. Извиняюсь. Что было? Вот это без косточек. Самое вкусное. Острое? Тебе понравилось так с имбирем? Что-то такое понравилось, что такое получилось. Смотри, это твои волосы рыжие прямо гладит. Сколько она? 2 ложки положила, да? Полторы полные и еще половинку. Сладкие очень. Ну, попробуйте. Что добавить? А вы сразу сахаром или что?
какао пробуйте. Видите? Вот, почти 2 сборки. Нет, я мало. Какой кофе? Так пробирает. Но у меня мой желудок загнется. Спасибо. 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 Какао, баба я. Хороший.